Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 4th Canto, Chapter 24, chanting the song sung by Lord Shiva, text 33. Мы читаем из Шримад Бхагаватам, песнь 4, глава 24, которая называется «Песнь, пропетая Господом Шивой», текст 33. Shri Rudra Vacha. Jatam Tatma Vidvaya. Swastaye swastar astume. Bhavatara dasaradham. Savasma atmane namaha. Jatangta atma vidvarya. Swastaye swastar astume. Bhavatara dasaradham. Savasma atmane namaha. Jitangta atma vidvaya. Swastaye swastar astume. Bhavatara dasaradham. Savasma atmane namaha. Vaishnavis. You have the verse, dear Shanta Prabhu? You have the verse? It's 4th Canto, Chapter 24, text 33. Because we're just going to read in Russian. Shri Rudra Vacha. Господь Шива заговорил. Jitam. Слава Te. Тебе, Atmavit. сознающий свою истинную природу. Varya. Лучший, Swastai. несущему благо, Swasti. благополучие. Astu. Пусть будет Me. меня, Bhavata. тобой, Aradhasa. всесовершенным, Radham. достойный поклонения,
Savasmai высшая душа, Atmane высшей душе, Nama. поклоны. Господь Шива обратился к Верховной Личности Бога с такой молитвой. «Слава Тебе, о Верховный Господь! Ты самая возвышенная из всех познавших себя душ. Ты всегда благоволишь к тем, кто осознал свою духовную природу. Поэтому я прошу, чтобы Ты стал источником счастья и для меня. Тебе поклоняются, следуя Твоим всесовершенным наставлениям. Ты Сверхдуша, поэтому я в глубоком почтении склоняюсь перед Тобой, Верховным живым существом». Комментарий. Когда преданный, вдохновленный Господом, решает вознести Ему молитвы, он начинает с хвалы Господу, говоря: «Слава Тебе, о мой Господь!» Господа прославляют потому, что Он стоит во главе всех душ, осознавших свою природу. В Ведах, Катха Упанишад 2.2.13 сказано: «Нитя нитяна анам, четанаш четана анам». Верховное существо, личность Бога, является главным из всех живых существ. Есть разные виды живых существ. Одни из них находятся в материальном мире, а другие в духовном. Те, кто живет в духовном мире, полностью сознают свою истинную природу, так как в духовном мире живое существо никогда не забывает о том, что оно – вечный слуга Господа. Поэтому все живые существа, обитающие в духовном мире, никогда не прекращают любовного служения Господу, ибо они сознают, какое положение занимает Верховное Существо и в каком положении они находятся по отношению к Нему. Таким образом, среди познавших себя душ Господь является самой совершенной душой. Нитя нитянаанам, четанаш четанаанам. Когда индивидуальная душа действительно постигает, что Господь является Верховным Существом, она обретает вечное счастье. Поэтому здесь Господь Шива молит Всевышнего о том, чтобы Он милостиво позволил ему всегда оставаться в этом положении. Верховный Господь всесовершенен, и сам Господь обещает, что тот, кто будет поклоняться Ему, тоже обретет совершенство. В Бхагавад-гите 15.15 сказано: «Мата смритир гьянам апоханам ча». Господь в образе сверхдуши пребывает в сердце каждого, но оказывая особую милость своим преданным, Он дает им наставления, которые помогают им на духовном пути. Тот, кто получил наставление от всесовершенного живого существа, никогда не собьется с пути. Подтверждение этому мы также находим в Бхагавад-гите 10.10. «Дадами будхи йогам там енамам упаянтите». Господь всегда готов дать чистому преданному наставление, чтобы помочь ему продвигаться по пути преданного служения. Верховный Господь дает наставление в образе сарватмы, сверхдуши. Поэтому Господь Шива, выражая ему почтение, говорит: «Сарватма атмане намага». Индивидуальную душу называют атмой, и Господа тоже называют атмой или параматмой. Господь находится в сердце каждого живого существа, поэтому его называют Верховной Атмой и всегда выражают ему почтение. Об этом говорится, например, в молитвах Кунти, в первой песне Шримад Бхагаватам 1.8.20. «Татха парамахамсанам мунинам амалатманам бхакти-йога видханартам катхам пашема хи стрия». Господь всегда готов дать наставления парамахамсам, самым возвышенным из своих преданных, которые полностью очистились от материальной скверны. Господь всегда дает таким преданным свои наставления, заботясь о том, чтобы они не сошли с пути преданного служения. Om Gyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chokshun Militangena Tasmai Shri Guruve Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasati Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. This is the beginning of the mantra or prayer that Lord Shiva is reciting to the prachetas. Это самое начало той самой молитвы, того самого обращения, которое Господь Шива начал произносить прачетам. Remember, Lord Shiva has introduced his presentation by saying, now I shall chant one mantra, which is not only transcendental, pure, and auspicious.
Помните о том, что Господь Шива начал свое обращение к ним таким образом, что я сейчас обращусь к вам с молитвой, которая не только является трансцендентной, чистой и благоприятной, but it is the best prayer for anyone aspiring to attain the ultimate goal of life. но она также является самой лучшей молитвой для каждого, кто стремится достичь высшей цели жизни. When I chant this mantra, please hear it carefully and attentively. Когда я буду воспевать эту мантру, пожалуйста, слушайте очень внимательно. So we discussed a few days ago how Lord Shiva's presentation is not sectarian. И мы говорили несколько дней назад о том, что то, что будет говорить Господь Шива, не является сектантским. He actually knows what he's talking about. He's experiencing what he's talking about. Потому что Он знает то, о чем Он говорит, и Он также ощущает это на своем собственном опыте. Because he knows so specifically and so deeply, why should you penalize him? И Он знает точно до каждой детали то, о чем Он говорит, поэтому почему же мы не доверяем Ему? Why should you criticize him just because he knows exactly what he's talking about? Почему мы Его критикуем, если Он точно знает, о чем Он говорит? You may say that, well, no one knows the absolute truth. Но мы можем возразить, но никто же не знает абсолютную истину. But for you to make a statement like that implies you have some knowledge. Но если мы говорим таким образом, это означает, что у вас есть знание об этом. You may say, no one knows. Мы можем сказать, никто не знает. So then you should keep your mouth shut. Но тогда, при этом, тогда надо держать рот закрытым. No one knows, so don't talk. Если никто не знает, все должны молчать тогда. Lord Shiva is talking because he actually knows. Господь Шива говорит, потому что Он действительно знает. So why should we criticize him for being sectarian or fanatical when he actually knows what he's talking about? Так почему же мы должны Его критиковать за то, что Он действительно знает то, о чем Он говорит? Not only does he know what he's talking about, but he can give you the process to verify what he's saying. Он не только знает то, о чем Он говорит, Он также дает весь процесс вам, благодаря следуя которому вы можете осознать то, о чем Он говорит. And he's saying that when I chant this mantra, please hear it carefully and attentively. И Он говорит, когда я буду воспевать сейчас эту молитву, вы слушайте с большим вниманием. In other words, I'm going to impart to you my experience. Иными словами, я сейчас буду передавать вам свой собственный опыт. And by what I'm telling you, you'll also be able to experience what I have experienced. И тем, что я сейчас буду говорить, вы будете ощущать то же самое, что я прошел. We discussed how the knowledge, the prayers, the mantras that Lord Shiva is giving are coming from his father, Lord Brahma. Мы также обсуждали, что эта мантра, эта молитва, это обращение, которое будет делать Господь Шива, пришла ему от его отца, Господа Брахмы. This is parampara, disciplic succession. Такова парампара, ученическая преемственность. What Lord Shiva is doing is giving the greatest mercy because he is giving instructions. Что Господь Шива делает? Он передает свою милость, потому что Он передает наставления, которые получил. We may not consider how instructions are actually the sign of mercy. Мы даже можем иногда не задумываться о том, как наставление – это на самом деле знак того, что нисходит милость. We may have some unconscious notion that instructions are like necessities that you have to follow, but they are not the nectar of life. Мы, может быть, подсознательно думаем, что да, у нас, возможно, эти наставления – это просто неотъемлемая часть духовной жизни, но мы не воспринимаем их как нектар, океан, нектар милости. So we may say, all right, Prabhu, give me some instructions. Ну, мы можем сказать таким образом, ну хорошо, Прабху, дайте мне какие-нибудь наставления. I know in bhakti instructions are necessary. Я понимаю, что в процессе бхакти наставления очень важны. We may not all the time realize that receiving instructions from parampara is the greatest mercy. Но мы на самом деле не всегда осознаем, что получение наставлений через гуру парампару – это и есть самая большая милость. It is the nectar for which we are always anxious. Это нектар, который мы все время хотим получить.
Arjuna himself sets that example in Bhagavad Gita. И Арджуна первый, кто показал этот пример в Бхагавад-гите. Shishteham sharimam tam prapanyam. Now I am your disciple, a soul surrendered to you. Please instruct me. Теперь я душа, полностью предавшаяся тебе. Пожалуйста, наставляй же меня. Please give me the nectarian mercy, in other words. Пожалуйста, дай мне нектар милости, иными словами. And Sanatana Goswami presented himself to Lord Chaitanya in this way. И Санатана Госвами также подобным образом предстает перед Господом Чайтаньей. I don't know who I am. I don't know why I'm in this world, why I'm suffering. Я не знаю, кто я не знаю, почему я в этом мире, я не знаю, почему я страдаю. Still, people consider me a great scholar and learned person, and I'm such a fool, I believe them. И хотя люди думают, что я такой великий знаток, великий ученый, и я глупец, потому что я верю им. Now please instruct me. Поэтому, пожалуйста, наставь же меня. Receiving instruction is not receiving a hardship. Получение наставления – это не получение какого-то трудности или какого-то, как сказать, какой-то трудности. Okay. The Vedas say that someone you actually care for, you chastise, you correct. В Ведах говорится, что если о вас кто-то заботится, вас начинают ругать и поправлять. That means children, disciples are to be corrected. Это означает, что и детей, а также учеников, их нужно поправлять. This is why Lord Chaitanya always presented himself as a fool before his spiritual master. Поэтому Господь Чайтанья дает пример, что перед духовным учителем нужно быть как глупец. And he told us, my spiritual master considered me a fool and said, chant Hare Krishna. И он сказал так, что мой духовный учитель сказал мне, что я глупец, и дал мне наставление: воспевай Харе Кришна. So I took that instruction of my guru deep into my life. И я взял это наставление своего гуру глубоко в свою жизнь. And then I chanted Hare Krishna and all these symptoms came upon me. И я выполнял это наставление, воспевал Харе Кришна, и потом все эти симптомы проявились. So I naturally presented the outcome to my guru. И естественным образом я показал этот результат своему гуру. And my guru was so pleased with me. You are receiving the genuine results of chanting Hare Krishna. И мой духовный учитель был очень удовлетворен мной, потому что он ответил так, что я вижу, что ты получаешь те самые правильные результаты от того, что ты правильно принял это наставление и выполняешь его. So this is Lord Chaitanya showing us the dynamics of genuine spiritual life. Таким образом, нам Господь Чайтанья показывает динамику истинного пути принятия и выполнения наставлений. Now Lord Shiva is instructing the prachetas. А теперь же мы читаем, что Господь Шива наставляет прачетов. He's beginning Он the начинает. song that he received from Lord Brahma. Он начинает эту песнь, которую он услышал от своего отца Господа Брамы. O Supreme Personality of Godhead, all glories unto you. О Верховная Личность Бога, вся слава Тебе. In many religions, people say, all glories to God in the highest. В многих религиях говорится так: вся слава Богу Всевышнему. But how glorious is God? Но насколько же велик, насколько же славен Господь? Yes, it is a good beginning to acknowledge that there is a supreme Ishvara, a supreme controller with glories. Да, неплохо для начала осознать, что есть Верховный Ишвара, Верховный Управляющий, который очень славен. But it is much better to know something of the unlimited glories of the Supreme. Но еще лучше знать что-то из этих бесконечных прославлений Господа. Otherwise, we will simply accept that the glories of God are in terms of creation. Иначе мы будем воспринимать, что слава Господа заключается только в Его творении. Or maintaining us. Или в том, что Он нас поддерживает. Or even being angry and destroying us. Или даже в том, что Он иногда злится и разрушает все. Srimad Bhagavatam is the most comprehensive knowledge of the glories of God. Но Шримад Бхагаватам – это самое глубокое произведение, описывающее славу Господа. So, Lord Shiva is beginning by saying all glories
unto the Supreme Personality of Godhead. И Господь Шива начинает с того, Он говорит, что вся слава Верховному Господу Тебе, And Господь. then for so many verses, as part of his song, he's going to describe those glories. И потом столько стихов будет дальше, где Господь Шива будет описывать славу Господа стих за стихом. You have never seen information like this before. Вы никогда не видели такой информации нигде. You'll never find information like this anywhere else. И нигде вы не сможете найти подобного рода информацию. That is the unlimited glory of Srimad Bhagavatam. В этом и заключается безграничная слава Шримад Бхагаватам. One interesting point that Lord Shiva makes, among many, is that he says to the Supreme Personality of Godhead, "You are the most exalted of all self-realized souls." Одно очень интересное утверждение, помимо остальных, которое Господь Шива здесь говорит, это ты являешься самой невероятной самой возвышенной из всех познавших себя душ. Did you ever think of God as a self-realized soul? Вы когда-нибудь думали о Господе как о самоосознавшей себе душе? What Lord Shiva is saying, you're the most exalted of all the self-realized souls. Но Господь Шива говорит здесь, ты самая возвышенная из всех познавших себя душ. How is that? Как это? In the Upanishads it is stated, Nityo Nityanam Chaitanas Chaitananam. Out of all the conscious living entities, В Шри Шапанишат говорится «Нитя нитяна анам, четанаш четана анам» из всех из бесчисленного количества живых существ. there's one supreme conscious entity. Есть одна есть сверхдуша, сверхосознавшаяся душа. And out of all the eternal living entities, there's one chief eternal. И из всех вечных живых существ есть самое главное вечное живое существо. What is the difference between the one and the many? И какая же разница между этим одним и многими? The one is maintaining all the other living entities. Это одна душа, она поддерживает все остальные. Those of you who have families know how difficult it can be just to maintain a few jivatmas. Те из вас, которые женаты, они знают, что очень сложно даже 1, 2, 3 души содержать. Therefore, we can appreciate how it is a distinctive characteristic of the Supreme Personality of Godhead that He maintains all the countless living entities. И поэтому уже вот это можно очень высоко оценить. Это качество, удивительное качество Господа, что Он поддерживает абсолютно все живые существа. Especially in Kali Yuga, we can understand how difficult it is to maintain. Особенно в Кали-югу мы очень хорошо осознаем, как сложно кого-то поддерживать, о ком-то заботиться. Difficulty in maintaining others is a symptom of Kali Yuga. Сложность в том, чтобы содержать кого-то, какое-то живое существо, это симптом Кали-юги. Shukadeva Goswami, in predicting the symptoms of Kali Yuga, says that in the 12th canto of Bhagavatam. В 12-й песне Шримад Бхагаватам Шукадева Госвами, предвещая как наступление Кали-юги, он описывает симптомы, которые будут там. Daksham Katumba Balalam. That means if a man can just maintain one wife and 1 or 2 children, he's considered to be extremely competent and expert. Там описывается, что если мужчина может содержать жену и хотя бы 1 или 2 детей, тогда он будет считаться экспертом в выполнении вот этих обязанностей. What is considered so routine and ordinary in other yugas, То, что считается таким рутинным и совершенно обыкновенным в другие юги, in Kali Yuga is considered to be very extraordinary. в Кали-югу это будет считаться чем-то просто, можно на пьедестал ставить. Oh, he is maintaining a small family very nicely. Он содержит маленькую свою семью таким замечательным образом. How special and rare is that? Насколько это редко, насколько это удивительно. Just like I noticed amongst the devotees here. Как я заметил здесь вот меж преданных, If there is a young man devotee who wants to marry and he has a flat, ooh. Если, например, здесь есть какой-то молодой преданный бхакта, который хочет жениться, и у него есть квартира, то Oh, he's a prize catch. это он реально такой подарок поймать нужно. If he's handsome and he has a flat too.
А если он еще и привлекательный из квартиры, ну тогда все. He doesn't last very long on the market. Он долго не останется на рынке открытым. He's grabbed very quickly. Его очень быстро схватят. Because it's such a difficult thing in Kali Yuga. Потому что это все становится очень редким в Кали-югу. Just to maintain a tiny family. Просто содержать малютенькую семью. Then consider that it is a characteristic of the Supreme Personality of Godhead to maintain countless, inconceivably countless living entities. А вот теперь вот представьте, задумайтесь, что Верховный Господь, Он содержит бесчисленное множество живых существ. Now, how it is that the Supreme Personality of Godhead is a self-realized soul? И как же так получается, что Верховная Личность Бога – это осознавшая себя душа? Krishna is always established in his perfect constitutional position. Кришна всегда находится в своем совершенном, неизменном положении. That's why he's called the Chuta. He never falls under the influence of the material energy. Поэтому одно из его имен Ачута, что он никогда не падает под влияние низших энергий. Achuta also means his enjoyment never fails. Ачута также означает, что его наслаждение никогда не заканчивается. Krishna's enjoying activities are infallible. Наслаждение Кришны им нет конца. Now, what can you say about your endeavors to enjoy? А мы что можем сказать о своих попытках наслаждаться? So much frustration, struggle. Так много раздражения и трудностей. You have to work so hard to try and enjoy and then fail. Нужно столько работать, чтобы попытаться насладиться, а потом еще и не получается. But achuta means that Krishna's enjoyment always proceeds perfectly. Но ачута означает, что наслаждение Кришны все время продолжается самым совершенным образом. Krishna is always established in unlimited knowledge. Кришна всегда находится, он утвержден в бесконечном, безграничном знании. He never loses track of himself. Он никогда не теряет сам себя. Therefore, he is the best self-realized soul. И именно поэтому он и есть лучший из осознавших себя душ. He is never separated from his eternity, his knowledge, his bliss. Он никогда не разлучен со своей вечностью, знанием и блаженством. And by his parts and parcels associating with him, they can have that same ability to remain free from compromise. И те частички, неотъемлемые части Господа, которые соглашаются добровольно быть с Ним, они также попадают под вот это влияние и также не забывают себя и не теряют знания. In association with the most exalted self-realized soul, Krishna, you will never forget your position as his servant. Общаясь с самой возвышенной из всех познавших себя душ, с Кришной, мы никогда не сможем забыть, что мы являемся Его вечными слугами. Forgetfulness of Krishna's service means the material platform. Забывчивость о том, что мы слуги Господа, означает, что мы в материальном мире попали под материальное влияние. As we were discussing briefly yesterday, any desire except for the service of Krishna is an illusion. Как мы вчера обсуждали, что любое желание, кроме желания служить Кришне, является иллюзией. Sometimes we can just watch our mind come up with so many plans other than Krishna's service, and we're amazed. Иногда в нашем уме у нас возникает такое большое количество разных планов, которые особо-то и не связаны со служением Кришне, и мы удивляемся. Isn't it amazing sometimes to watch your own mind? Разве не удивительно иногда наблюдать за своим умом, что он там предлагает? Comes up with so much craziness. Там столько безумных вещей, которые он хочет сделать. Unrelated to Krishna's service. И они совершенно никак не связаны со служением Кришне. So, as we become more purified, we become aware of the mind's tendency to concoct. Поэтому чем больше мы очищаемся, тем больше мы начинаем замечать эту тенденцию нашего ума придумывать разные небылицы. In Bhagavad Gita, Krishna explains that desires for material happiness arise from mental concoction. В Бхагавад-гите Кришна также объясняет, что это желание desire to enjoy?
Желание получить счастье в материальном мире, оно также происходит с этих измышлений. That's why Krishna says, when you become free of all desires for material gratification, which are born out of concoction, mental concoction. И поэтому Кришна говорит, когда ты освободишься от всех этих глупых желаний, которые появились из-за того, что ты занимаешься этими спекуляциями, выдумываешь все время что-то, then you can be said to be situated in self-realization. И только тогда ты сможешь утвердиться в самореализации, самосознании. Self-realization means to be completely established in your constitutional position. And that position is servant of Krishna. Самосознание означает, что мы утверждаемся в своем конституционном положении как вечного слуги Кришны. Krishna is soul and you are soul. Кришна является душой, и вы также являетесь душой. Qualitatively equal, but there's a difference in quantity. В качественном отношении вы абсолютно одинаковы, но в количественном там есть большая разница. Therefore, Lord Shiva, of course, is accurate when he says to the Supreme Personality of Godhead, you are the most exalted of all self-realized souls. Поэтому в этом утверждении Шивы, естественно, он абсолютно прав, говоря, что ты являешься самой возвышенной из всех познавших себя душ. Yes, Krishna is self-realized. Да, Кришна познал себя. His desires are always perfectly executed. Его желания самым совершенным образом всегда исполняются. His desires are never frustrated. Его желания, они никогда не раздражают. Even when Krishna appears in the material world, his desires are carried out perfectly. Даже когда Кришна спускается, не сходит в материальный мир, его желания также здесь выполняются совершенным образом. In the third canto of Bhagavatam, Shonaka Rishi says something similar about Lord Kapila Deva. И в третьей песне Шримад Бхагаватам Шаунака Риши говорит нечто похожее, подобное, говоря о Господе Капила Деве. He says, about the Supreme Personality of Godhead, no one is more a mature yogi than him. Он говорит там так, что касается Верховной Личности Бога, то нету более зрелого йога, чем он. Just think, would you ever think of the Supreme Personality of Godhead as the most mature yogi? Вы когда-нибудь, подумайте просто, вы когда-нибудь задумались о Господе как о самом зрелом йоге? Нет. We generally think that a yogi is someone who is trying to connect with the supreme absolute truth. Мы всегда думали, что йог – это тот, кто пытается соединиться с Верховной Личностью Бога, связаться с Ним. So what does Shonaka Rishi mean by saying no one is a more mature yogi than the Supreme Personality of God? И что же означает, когда Шаунака Риши говорит таким образом, что никто не является более зрелым йогом, чем Господь? How is the Supreme Personality of God a yogi? Как вообще Верховная Личность Бога может быть йогом? Because he has yoga power unlimitedly. Потому что он обладает всеми совершенствами йоги в безграничном количестве. Yoga doesn't simply mean physical postures and breathing exercises. Йога это не означает просто какие-то физические упражнения и дыхательные упражнения. Yoga in general means art or skill, ability. Йога в общем смысле это означает искусство, способности, возможности. Srila Prabhupada explained this once. И Шрила Прабхупада так однажды объяснял. He says, when you see the bird flying in the sky, soaring with its wings. И он говорил так, что если вы видите птицу, которая парит в небе, вот так размахивая крыльями, that is yoga power. Он говорит, это могущество йоги. And the fish breathing underwater, that's yoga power. Или если вы видите рыбу, которая дышит под водой, это тоже могущество йоги. In other words, it's a particular art or skill. Иными словами, это определенного вида искусства, это такая способность. You cannot fly in the sky, you cannot breathe underwater. Вы не можете летать по небу и не можете дышать под водой. Because you don't have that yoga ability. Потому что у вас нет вот этой способности йоги.
So each species of life has a particular yoga ability. И каждый вид живого существа в материальном мире обладает какой-то йогической способностью. But Krishna is Yogeshwara, the master of all yoga abilities. Но Кришна является йогешварой, то есть он обладает всеми этими мистическими способностями. What is yoga ability of the Supreme Personality Godhead? И какая же главная способность, йогическая способность, которая есть у Верховной Личности Бога? He can appear in the material world without being affected by the material world. Он может появиться в материальном мире без того, чтобы на него этот материальный мир хоть как-то влиял. That is yoga. Это йога. You ever think about it that way? Когда-нибудь думали об этом таким образом? Just like when there's a rainbow, it seems that the ends of the rainbow are resting on the earth. Например, когда мы видим радугу, нам кажется издалека, что оба конца радуги, они дотрагиваются земли. But if you try to go to that spot where the end of the rainbow is resting on the earth, you'll never find it. Но когда вы пойдете в это место, где вам кажется, что радуга касается земли, вы никогда не найдете это место. Simply it seems that the rainbow is resting on the earth. Это просто кажется, что она как бы коснулась и отдыхает на земле. Similarly, when Krishna comes to this world, he seems to be part of this world. И поэтому таким же образом, когда Кришна приходит в этот мир, кажется, как будто он является его частью. But those who see with the eyes of knowledge know that Krishna has nothing to do with being affected by the material energy. Но те, кто видят глазами знания, они знают, что Кришна совершенно не касается все эти материальные проявления здесь. Krishna explains in Bhagavad Gita how it is he appears in this world. Кришна объясняет в Бхагавад-гите, как так происходит, что он появляется в этом мире. Sambhavami atma maya. I come my own way. I have my own methodology for appearing in the world. Он объясняет, что я прихожу своим собственным образом, то есть у меня есть своя методология, как я это делаю. Krishna is not forced to appear in this world by material nature. Кришну никто не заставляет здесь появляться, тем более не заставляет материальная энергия. He has his own portal, his own pathway to appear in the world. У него есть свой портал, как он сюда входит, свой собственный способ, как он появляется. He's not forced to appear by birth. Он не обязан здесь появляться методом зачатия и рождения. He comes by way of his internal potency. Он приходит сюда, используя свою внутреннюю, силу. And what about Krishna's body? А что касается его тела? He can take whatever bodily form he likes. Он может принять абсолютно любую форму, которая существует. And that body is not different from himself. И эта форма не будет от него отличаться. He can appear in the form of an animal. Он может появиться в форме животного. Like Matsya or Kurma. Как Матсya или Курма. Hayagriva. Хайгрива. He can appear as a demigod. Он может появиться как полубог. Like as the son of Aditi. Как, например, сыновья Дити. He can appear like he's a human being. Также может появиться как человек. Krishna. All those forms are not dictated by the material energy. Все эти формы, они не навязаны материальной энергией. No one likes to live under a dictator. Никому не нравится жить в диктатуре. Generally speaking. Ну, в целом, в общем говоря. I have heard sometimes from very old people in Russia. Но иногда я сам таких очень старых людей в России слышу. Oh, what about the good old days when Stalin was in charge? Ой, как скучаю по тем дням, когда Сталин правил. Uncle Joe. Дядя Джоу. Everyone behaved themselves. Все себя вели должным образом. Everything was very orderly. Все было так в порядке, упорядочено. He made everything so convenient. Он сделал все таким благоприятным образом. I was once on an airplane going from Kyiv to Budapest. Однажды я летел из Киева в Будапешт на самолете. And there were some people from Belarus on the plane. И там были несколько человек из Белоруссии в этом самолете. And they were talking to someone from Western Europe. И они с кем-то разговаривали из Западной Европы там. And explaining the glories of Belarus. Они прославляли Белоруссию.
Belarus is such a wonderful place. О, Беларусь — это такая прекрасная You know страна. that the richest man in Ukraine lives in Belarus. Вы знаете, самый богатый человек Украины живет в Беларуси. We don't have all the problems that Ukraine has. У нас нет этих проблем, которые в Украине. Our leader is so merciful. Наш лидер, он настолько милостив. Do you know there was a big demonstration about democracy? Вы знаете, у нас была большая демонстрация, чтобы у нас была демократия. And our leader knew just what to do. А наш лидер просто знал, что надо сделать. He put them all into jail. Он всех в тюрьму сразу We are living in упек. such an advanced state. Мы живем в таком продвинутом государстве. So sometimes there are people who like a dictator. Поэтому иногда некоторым нравится, чтобы у них был кто-то в роли диктатора. But generally no. Но в общем это не очень нравится. But we are all being dictated by the material energy. Но так или иначе мы находимся в диктатуре материальной природы. And we take that as very nice. Но мы это воспринимаем как нечто очень хорошее. Material energy dictate to me just as long as I get a little bit of enjoyment. Пожалуйста, материальная энергия, продолжай мне навязывать все, что ты хочешь. Главное, дай мне немножко чувства наслаждения. I don't mind being a slave of material nature as long as I can get a little bit of sense gratification. Я не против остаться рабом твоим, но просто дай мне немножечко чувства наслаждения. I don't care that this body can die any moment. Мне без разницы, что это тело может умереть в любую секунду. I just want a little bit of gratification. Но мне хочется хоть немножко понаслаждаться. So we take this body under the dictation of material nature. И мы принимаем это тело оно навязано нам материальной природой, According to our karma. в соответствии с нашей кармой. But Krishna's bodies they are totally free. Но тело Кришны, оно абсолютно свободно. That's why the term is there, Leela Avatar, an incarnation that happens simply because of the Lord's pastimes. И поэтому есть такой термин «лила аватара», то есть воплощение Господа, которое произошло просто для того, чтобы показать эти игры. Krishna just has his own sweet will. У Господа его своя сладкая воля. I think I'll appear in this way. I think I'll appear in that way. Я думаю, хочу появиться здесь вот в такой форме, а здесь вот так хочу появиться. And no matter what form Krishna appears in, he is simply having pleasure. И ни в какой бы форме Господь не появлялся, Он всегда просто наслаждается. Therefore, he is the greatest yogi. Поэтому Он самый величайший из всех йогов. He knows the art, he knows the skill of how to come even to the material world and never be affected by the material energy. Он знает искусство, и у него есть эта способность, приходя даже в материальный мир, не быть под ее влиянием. So therefore, Lord Shiva is, of course, perfectly correct when he says, "You are the most exalted of all self-realized souls." Поэтому здесь Господь Шива, конечно, полностью прав, говоря, что ты самый возвышенный из всех познавших себя душ. Lord Shiva is giving the prachetas his mercy through instruction. Господь Шива дает прачетам свою милость посредством своих наставлений. And we want to become qualified so that Krishna will personally instruct us. И мы хотим также стать квалифицированными до такого момента, чтобы Господь наставлял нас. Yes, he's instructing everyone through Bhagavad Gita. Конечно, Он наставляет всех уже сейчас, через посредством Бхагавад-гиты. But he also promises in Bhagavad Gita that when you become sufficiently advanced, he'll give you customized individual instructions. Но Он также обещает в самой Бхагавад-гите, что когда ты станешь квалифицированным, достаточно квалифицированным, я тебе дам личные, индивидуальные наставления. Sometimes we discuss how devotees may think, Bhakti is so hard. Why doesn't Krishna force me to be Krishna conscious? А иногда мы вот такое утверждение слышим, что бхакти, оно так трудно, почему же Кришна просто не заставляет меня, не врывается в мое сознание, чтобы я осознавал Кришну. And we discuss how Krishna, the supreme enjoyer, knows how to get the best love. Но мы говорили о том, что Кришна является верховным наслаждающимся, и Он знает, как достать самую совершенную любовь. The best love is not forced, it is voluntary. Лучшая любовь не та, которая насильным образом приходит, а та, которая добровольна. Beyond the stage of devotional service, according to rules and regulations, is spontaneous devotional service. После того, как мы проходим стадию преданного служения, которая делается в соответствии с предписаниями,
и правилами, после этого начинается спонтанная любовь. Raga bhakti means there's spontaneous attraction for serving Krishna. Рага бхакти означает, что там есть спонтанное привлечение к служению Кришне. But you can appeal to Krishna that voluntarily I would like that you make my body favorable for bhakti. Но даже сейчас мы можем обращаться к Господу с таким обращением, что добровольно я хочу, чтобы это тело было пригодным для того, чтобы я мог заниматься бхакти. You can voluntarily beg Krishna, please make my consciousness favorable for devotional service. Вы добровольно уже сейчас можете молить Господа о том, чтобы Он сделал ваше тело пригодным для служения Господу. And because you are Hrishikesh, Lord of the senses, please engage my senses in devotional service. И потому что ты являешься Хришикешей, ты можешь занять мои чувства в служении тебе. So you are voluntarily asking the Supreme Personality of Godhead to do this. Вы добровольно обращаетесь к Господу для того, чтобы Он мог делать таким образом. It is not that you are just standing back and saying, "Oh, I'm not going to do anything. Just force me." Это не то, что вы там стоите где-то в стороночке и говорите, я ничего делать не буду, ты меня просто заставь. No, you are a willing participant in the process. Нет, вы являетесь активным участником в этом процессе. That is bhakti. Это бхакти. You are a voluntary, willing participant in the process. Вы добровольно хотите участвовать в этом процессе. You're begging Hrishikesh, please engage my senses in bhakti. Вы молите Хришикешу, пожалуйста, вовлеки мои чувства в служение тебе. And you're trying your little best to engage your senses in bhakti. И вы также сами пытаетесь приложить небольшое усилие, или там самое максимальное свои усилия для того, чтобы заниматься преданным служением. Not that you are simply inactive and saying, it's up to Krishna when he wants, then I'll be Krishna conscious. Это не то, что вы неактивны и так говорите, это все от Кришны зависит, поэтому когда Кришна захочет, я стану создавать его, и все будет получаться. Often in India, this is said. Так вот в Индии часто говорят, например. When Bhagavan wants, then I will become a devotee. Когда Бхагаван захочет, я стану преданным. When he wants. Когда он захочет. What about you? When do you want? А вы, как насчет вас-то, вы-то когда It's up to захотите? him. Не, от него зависит. We want to be willing participants in the bhakti process. Мы хотим стать добровольными участниками в процессе бхакти. And therefore, willingly we can beg Krishna, please engage my senses in your service. И с готовностью внутри мы хотим сказать Кришне, Кришна, пожалуйста, вовлеки мои чувства в служение тебе. I'm doing all that I can, but I'm sure I could do more. Я делаю все, что я могу, но я уверен, что я могу делать еще больше. I need your help. И мне нужна твоя помощь. Besides what I can do with my tiny efforts. Помимо того, что я могу делать своими маленькими усилиями. Any questions? Может быть, есть вопросы? In order to perform devotional service, you need to put your false ego aside. That means give more time or do not do something that you plan to do. Can we do this process not so painful? Can you give me an example? А может быть, пример дадите? For example, a devotee comes and she wants to do some devotional service, but I at that time want to read something. And I have to leave my reading, go with her, show her around, find somebody to engage her in devotional service. Yes, but also you should read. Да, но и при этом еще и читать нужно тоже. So this is a management question. Это вопрос менеджмента. Yes. All these things we need to do. Да, нам надо делать все эти вещи. But we require intelligence, what to do at this point in time and what to do at the next point in time. Но нужен разум, чтобы уметь распределять, что в какой момент времени делать. But sometimes I know it can be
perplexing. Should I serve Krishna in this way now, or should I serve Krishna in that way now? Ну, да, бывает такое, что мы иногда запутываемся, как служить Кришне. Служить Ему таким образом сейчас или вот этим образом. If there's no superior that you can ask, then you pray to Krishna in your heart sincerely. I want to do the best thing for you. I'm trying to act in the best way for your pleasure. Если нет рядом кого-то старшего, кого бы могли спросить и посоветоваться, ну тогда нужно начать искренне молиться Господу и со всем своим сердцем и искренностью сказать: Господь, я хочу тебе послужить самым лучшим образом, как ты хочешь, пожалуйста, подскажи, как правильно. Krishna is in your heart. He knows that you're being sincere. Кришна в вашем сердце знает, что когда вы искренне. But at this moment, I cannot think of what Krishna wants. I'm usually thinking that what I want to do in this moment. But you're aware of it. Just see. Ну смотрите, вы же это осознаете? That is Krishna's mercy. И это уже милость Кришны. If you weren't aware of it, you wouldn't ask this question. А если бы вы это не осознавали, вы бы этот вопрос даже не задали. So you're making spiritual advancement. Это означает, что вы духовно прогрессируете. You're aware that I need to be more attentive to Krishna's desires. Это означает, что вы осознаете: да, мне надо быть более внимательным к желаниям Кришны. Congratulations. Поздравляю вас. Maybe some years ago you would have never thought that. Может быть, пару лет назад вы бы даже никогда так и не подумали. You would have simply thought, I'm going to do what I want to do, and then Krishna can take it or not. Может быть, вы думали таким образом: я буду делать то, что я хочу делать, то, что я делаю, а примет там Кришна, не примет, как захочется. But now you have become so sensitive. А сейчас вы уже становитесь чувствительными очень. Sensitive to Krishna. Чувствительными к желаниям Кришны. Is my life in harmony with Krishna's desires? Моя жизнь, она в гармонии с желаниями Кришны. That means you're advancing in bhakti. Это означает, что вы прогрессируете в бхакти. As a yogi, who does Krishna meditate upon? There are two answers to that. Есть два ответа на этот вопрос. First of all, as you know, in Krishna book, when he wakes up in the morning in Dwarka, he meditates on himself. Есть первый ответ, он из Кришна книжки, когда Господь находится в Двараке, он встает каждое утро, и первое дело, что он делает после омовения, он начинает медитировать сам на себя. In Dwarka, he is setting the example as the ideal householder. В Двараке он подает пример как идеальный домохозяин. So he gets up in the Brahma Muhurta hour. Он встает в Брахма Мухурту. And after doing purification, he meditates on himself. И после того, как он сделал все очистительные процедуры, он начинает медитировать на себя. That's the purpose of meditation, to meditate on the supreme absolute truth. Это цель медитации, медитировать на абсолютную личность, на абсолютную истину. He is the supreme absolute truth, so he meditates on himself. И он абсолютной истиной является, поэтому он на себя сам и медитирует. But in Goloka Vrindavan, he has another meditation. Но в Галока Вриндаване у него немного другая медитация. He is always meditating upon his eternal consort. Он всегда медитирует на свою вечную спутницу. He is always meditating upon Srimati Radharani. Он всегда там медитирует только на Шримати Радхарани. But that's also him. Но это также он. There's nothing outside of Krishna. Нет ничего вне Кришны. For the sake of enjoying loving affairs, he has his pleasure potency. Ради наслаждения в любовным обменом, для этого у него есть его энергия наслаждения. Radha and Krishna are one, but they have eternally separated as two. Рада и Кришна – это суть одно, но они вечно отделены друг от друга. For the purpose of the exchange of love. Ради того, чтобы они могли обмениваться любовью. But they come together as one, as Chaitanya Mahaprabhu. Но есть такой момент, когда они приходят как одна личность, и это Господь Чайтанья Махапрабху. So what is the heart of Chaitanya Mahaprabhu? Что является сердцем Господа Чайтанья Махапрабху? What is Chaitanya Mahaprabhu always meditating upon? На что медитирует всегда Господь Чайтанья Махапрабху?
In his heart are the emotions of Srimati Radharani. В его сердце находятся эмоции Шримати Радхарани. And he is always in the position of Srimati Radharani, meditating on Krishna. Потому что само положение Шримати Радхарани, оно всегда в том, что она медитирует на Кришну. As the perfect yogi, Krishna meditates on himself. Как совершенный йоги, он сам на себя и медитирует. Is there any other goal of yoga than Krishna? Разве есть какая-то иная цель йоги, чем Кришна? Okay. Could you explain how Krishna is appearing in this world? Because in Bhagavad Gita, chapter 4, verse 9, it says that one who can realize or understand the mystery, how Krishna appears in this world, he can be immediately liberated from this world. So my question... Вопрос еще раз в чем? Как? Сам вопрос. So my question is that at the moment we understand how he appears in this world, we immediately attain liberation. Is that correct? Yes, that's what Krishna says. Mameti. He says you'll come to him. Да, это то, что Кришна говорит. Мамати, то есть ты придешь ко мне. Coming to Krishna is beyond liberation. Даже более того, это не просто освобождение, а это именно, что вы придете к нему. A fully developed devotee is not worried about liberation. Полностью развитый преданный, он не думает, не задумывается о освобождении. Krishna says, Mameti, you'll come to me. Кришна говорит, мамати, ты ко мне придешь. That's beyond liberation. Это еще выше, дальше, чем освобождение. Therefore, you dedicate your life to understanding Krishna. Да, и поэтому вы посвящаете всю свою жизнь, чтобы понять Кришну, чтобы служить им. Then chakta deham punar janma. When giving up the present body, you won't take another body. И потом он обещает, что когда ты уже от этого тела избавишься, ты уже никогда не получишь новое тело. So our real career is to understand Krishna. Поэтому наша реальная карьера – это понять Кришну. And is it enough to just understand his appearance in this world? Janma karma jame divya. Understanding his appearance also means understanding his activities. Но понять его появление в этом мире также означает понять его деяния в этом мире. The two go together. Они вместе идут, там джанма, карма, два слова. Because his appearance involves activities. Потому что его появление, оно вовлекает в себя деятельность здесь. He doesn't simply appear and do nothing. Он не просто тут появился и ничего не делает. You mentioned in your lecture that when devotee is mature enough, he is getting customized instructions from the Lord himself. Would you explain a little bit more about it, what it says in Bhagavad Gita in that regard? You have read? А вы читали? I read, but I didn't understand. What is it about? All right, I will explain. Хорошо, я объясню. Tesam satata yuktanam bhajatam priti purvakam. Krishna says, for those who are constantly engaged in his service, that's qualification number one. Кришна говорит, для того, кто постоянно занят преданным служением мне, это является квалификацией номер один. Bhajatam priti purvakam. Qualification number two, the constant service is with affection, with love. И
Квалификация номер 2 – это то, что это служение происходит с огромной преданностью, любовью. Dadami bhuti yogam tam. I will personally give you intelligence, customized instructions how to come to me. Тогда я дам тебе разум, или же, иными словами, индивидуальное наставление, как прийти ко мне. That is the result of genuine yoga practice. Это результат истинной практики йоги. That the super soul agrees to talk to you. Что сверхдуша соглашается с тобой начать диалог. Sometimes when devotees would bring up the point that people claim God is talking to them. Иногда мы слышим такие утверждения, люди говорят, что «а со мной Господь уже разговаривает». And sometimes Prabhupada would get very angry. И Прабхупада очень злился, когда слышал такие вещи. What does Krishna say in Bhagavad Gita? Он говорит, что Кришна говорит в Бхагавад-гите? Who does he talk to? Кому он обращается, с кем он разговаривает? Only those who are constantly engaged in devotional service with love. Только к тем, кто постоянно занят преданным служением с любовью. So we want to come to that platform. И мы хотим подняться вот на эту платформу, на этот уровень. It's not a cheap thing that God is talking to someone. Это не такая дешевка, чтобы Господь с кем-то начал лично разговаривать. Of course, the supreme absolute truth is independent. He can talk to whomever he likes. Ну, конечно, действительно, Верховная Личность Бога абсолютно независимый, он действительно может говорить с кем угодно. But in Bhagavad Gita, he's presenting the general principle that in order for him to talk to you, you have to be qualified. Но в Бхагавад-гите он объясняет общий принцип с тем, с кем, если ты хочешь, чтобы с тобой Господь начал разговаривать, нужно обрести такую-то квалификацию. You will not talk to anyone and everyone. Ты же не можешь говорить со всеми, с кем хочешь. There has to be some favorable relationship. Должно быть какое-то, отношение благоприятное для разговора. Let's say you're walking down the street. Например, пойдете по улице. And some men say, "Hey, woman, talk to me." И к вам кто-нибудь обратится: «Эй, женщина, ну-ка иди сюда, поговори со мной». You would be horrified. Вас напугает очень сильно. You just walk faster, get away. Надо будет побыстрее пойти и убежать оттуда. Because who are these persons? Поэтому кто это, что это вообще за человек? But if someone you know who has a caring relationship with you sees you on the street and says, "Oh, how are you doing?" Но тот, с кем у вас уже развиты какие-то благоприятные отношения, кто к вам хорошо относится, заботится, если вы вдруг на улице встречаетесь, вы говорите: «О, привет, как дела, рад тебя видеть. Tell me what is the news. Расскажи мне новости». Then naturally, you immediately start talking, И right? естественным образом вы начинаете разговаривать, правда же? Because there's a relationship of caring. Потому что есть отношения заботы. This is another reason why caring for devotees is so important. Это еще одна причина, почему очень важно заботиться о преданных. Because in an atmosphere of devotee care, devotees can more easily express their heart. Потому что в атмосфере заботы преданным еще намного легче открывать свои сердца друг другу. In Shastras, it is predicted that there will be a time in Kali Yuga, thanks to mission of Lord Chaitanya Mahaprabhu and Srila Prabhupada, there will be a Satya Yuga within Kali Yuga period. And because in Satya Yuga the longevity of or lifespan is bigger than in Kali Yuga, could you comment that particular moment in that Satya Yuga is coming now in Kali Yuga and whether it will, I don't know. That means that you'll have, by the mercy of Lord Chaitanya, the maximum facilities for becoming self-realized, even though it's Kali Yuga. В первую очередь это означает, что в Кали-югу, век лицемерия и деградации, благодаря Господу Чайтанье Махапрабху появится возможность очень хорошо духовно прогрессировать. Don't you see those facilities now? Разве вы не видите, что вот эти возможности, они уже появляются? That's what I was explaining at your other center in the city, that
It is my opinion that outside of India, Ukraine has the best facilities for going back to Godhead. И именно вот этот момент я объяснял вчера на Дмитриевском храме, что вне Индии Украина – это самое лучшее место, где есть все возможности для того, чтобы очень хорошо духовно прогрессировать. One devotee was telling me he had gone on Padayatra tour of Germany and Italy. Один преданный мне рассказывал, что он ездил с Падаятрой в Италию, в Германию. And after some months he came back. И через несколько месяцев он вернулся. He said, I did not see the spiritual facilities like we have in Ukraine. И он сказал, что я не видел там столько благоприятных условий, чем сколько мы здесь имеем в Украине. Politics, economics, that's another thing. Политика, экономика, конечно, другая тема. But is the goal of life politics and economics? Но разве цель жизни политика, экономика? The goal of this short human form of life is to go back to Godhead. Цель короткой, очень короткой человеческой жизни – это отправиться назад к Богу. So all the facilities for going back to Godhead will be available in Kali Yuga for those who want that. Поэтому все эти возможности достичь высшей цели жизни будут доступны в Кали-югу для тех, кто будет это хотеть. It's like during a rainstorm. Это Some persons have umbrellas. Это как во время грозы. У каких-то людей есть зонтики. And they don't become soaked. И они не промокают. Others say, I don't care. А другие говорят, мне без разницы. And they become totally wet. И они становятся абсолютно мокрыми. Or they even deny that there's a rainstorm. А некоторые даже отрицают, что идет дождь. They're totally dripping with water, but no, I am dry. Они полностью, из них течет вода, ручьями льется. Они говорят, нет, это все нормально, я сухой. So devotees of Lord Chaitanya are those who take advantage of the umbrella. И преданные Господа Чайтаньи – это такие, которые берут зонтики. Please understand what this means. Пожалуйста, поймите, что это означает. Kali Yuga is there, but by taking shelter of Lord Chaitanya's mercy, you are protected. Кали-юга здесь, она действительно есть, но благодаря тому, что мы находим прибежище в движении Господа Чайтаньи, мы остаемся защищенными от нее. Because you've taken shelter of Lord Chaitanya's mercy, even though Kali Yuga is going on, you are situated differently. Потому что вы приняли прибежище у Господа Чайтаньи Махапрабху движения, хотя вы находитесь посреди Кали-юги, ваша ситуация, она отличается очень сильно. When Srila Prabhupada was traveling to different temples, когда Шрила Прабхупада путешествовал по разным храмам, he would often say the same point. Он часто повторял один важный момент. And in Melbourne, Australia, the point is recorded. И даже вот этот момент, о котором сейчас буду говорить, он записан в Мелбурне, в Австралии, есть запись. This temple is not in the material world. Он говорит, этот храм, он не является частью материального мира. If you are actively absorbed in service in this temple presided by the deities, если вы активно вовлечены в служение здесь Господу и также божествам, you are in the spiritual world. Вы в духовном мире. Whenever you simply desire, I only want to serve Krishna. Как только вы пожелаете, просто пожелаете, я хочу служить Кришне. In the temple atmosphere. В атмосфере храма. Prabhupada said, you are not in the material world, you're in Vaikuntha. И Прабхупада говорил, вы тогда не в материальном мире, вы уже на Вайкунтхе. And what do you say about that? И что вы можете ответить на это? Oh, he's just trying to encourage us. Ну, нас, конечно же, просто вдохновляет. He's making a factual statement. Нет, он говорит, он реально утверждает факт. But it's up to us to realize that. Но это от нас зависит, как мы хотим это понять, реализовать. He has that experience, and he's giving you the instructions so that you can have that experience. У него есть опыт, но он дает наставление, чтобы вы также могли приобрести этот опыт. So you beg the deities, please let me understand the full meaning of that statement. И поэтому можно молить божества, пожалуйста, позвольте мне понять, чтобы со мной это случилось, позвольте мне понять и ощутить этот опыт. How can it be that I'm already in the spiritual world? Как так получается, что я уже в духовном мире нахожусь? You see, it's like a little child, a 5-year-old child, and you put a diamond in that child's hand. Это то же самое, как вот ребенку положить бриллиант в руку 5-летнего ребенка.
Does the child have a diamond? Разве у ребенка есть бриллиант? What would you say? Что бы вы ответили? You put the diamond in the child's hand, and then Вы кладете бриллиант в руку 5-летнего ребенка. I ask you, does the child have a diamond? Я спрашиваю, есть у ребенка бриллиант или нет? Yes. Yes. But the problem is the child doesn't know the value of what he has. Да, правильно, есть. Но проблема в том, что он совершенно не понимает, какая цена тому, что у него в руках. Factually, the child has a diamond in the hand, Это факт, у него бриллиант в руке. but the child's not conscious of it. Но ребенок не осознает его цену. So as the child becomes more mature and experienced, the child starts to understand. In my hand is a most valuable gem. И как со временем, с течением времени, приобретением опыта, ребенок вырастает и начинает понимать, ого, у меня в руке драгоценный камень. But the fact is that the child always had the diamond. Но фактом остается, что у ребенка все время был этот бриллиант в руке. If you don't understand the value of the diamond, you may do something stupid, like just throw it away. Если ты не понимаешь цену бриллианта, можно сделать что-то глупое, например, выкинуть его. So sometimes we see unfortunate devotees throw the diamond away. И мы иногда видим, что несчастные преданные, они порой выкидывают этот бриллиант. But as you stick to the bhakti process, you become more and more aware. I've got a diamond already. Но чем больше мы остаемся в преданном служении, тем больше мы начинаем понимать, ничего себе, оказывается, у меня бриллиант уже есть, он все время у меня. I'm sheltered from Kali Yuga. Я защищен от Кали-юги, влияния Кали-юги. You have more than such a yuga. You have Vaikuntha. У вас даже больше, чем Сати-юга, у вас Вайкунтха. Okay? Хорошо. So how to be more conscious when we perform a devotional service? For example, in this story with Hanuman, he was grabbing huge rocks and carrying them, but this little spider, he took only small drops of small rocks, and Krishna accepts the mood. He's not accepting by the size. Yes, that's a good point. Да, это очень хороший момент. We have to always remind ourselves. Мы должны сами себе всегда его припоминать. That's why we're always careful to not minimize devotees. Поэтому мы всегда очень осторожны, чтобы не преуменьшить значение и ценность преданных. Begging Krishna that we don't look down upon any devotee. Молить Кришну, чтобы мы никогда не пренебрегали или не уменьшали значение преданного. Becoming proud that I have such abilities to serve Krishna. Горди- That's just a little devotee over there. Гордиться, например, у меня такие возможности служить Кришне, а это просто какой-то обычный преданный. It's horrible. Это ужасное чувство. They're always begging Krishna, please keep that mentality far away from us. Поэтому нужно всегда молить Кришну, пожалуйста, этот менталитет убери, вообще это образ мышления из моей головы. How to understand that I serve Krishna and not just doing something? That's why we have a spiritual master. Вот для этого нам нужен духовный учитель, Who helps us to understand how to be more Krishna conscious. который помогает нам понять, как быть более сознающим Кришну. At the time of initiation, the seed, the bhakti lata bija, is given. Во время инициации, духовного посвящения, мы получаем это семечко Бхакти-лата биджу. That seed means instructions. Это семечко означает наставление. We already discussed in the beginning today how instructions are mercy. Мы обсуждали сегодня в начале лекции, что наставление – это милость. So devotional service is meant to be performed under guidance. Поэтому преданное служение, оно должно выполняться под наставничеством и руководством. So therefore,
the temple leaders here are working hard to establish a guidance culture. И поэтому здесь вот, например, лидеры храма, они стараются воплотить эту систему в жизнь, систему наставничества, руководства, помощи. As I often explain, such a guidance culture is real luxury, real opulence. И как я всегда объясняю, что такая система – это истинное богатство, это по-настоящему роскошь. So if you take advantage of the complete guidance system, если вы примете покровительство этой этой системы наставничества, then you'll be more conscious of Krishna while you do your service. Тогда вы сразу же начнете ощущать себя более сознающим Кришну, когда вы будете заниматься преданным служением. Когда я выполняю указания старшего преданного, я, получается, служу под наставлением. Необходимо ли мне осознавать, что я именно занимаюсь служением, или это просто делаю шутку? When I get an instruction from senior devotee, просто когда я получаю. So I'm already doing some devotional service under the instruction of some senior devotee, but shall I realize in that moment when I'm doing this devotional service that I'm actually serving and not just doing something what I've been asked? But you're already thinking like that. That shows you're making advancement. Ну вот опять, вы уже задумываетесь об этом, это означает, что вы духовно прогрессируете. So whatever senior devotee you are assisting is doing a good job. Любому старшему преданному, которому вы уже сейчас помогаете, это означает, что он делает уже хорошую работу. Because just see the result. Посмотрите результат какой. You're thinking, how can I be more conscious of Krishna when I do this? Вы постоянно думаете, так, я выполняю это, а как же мне быть более сознающим Кришну? That is Krishna consciousness. Это и есть сознание Кришны. You're not a married man, are you? Вы не женаты, да? Oh, yes. Вы, да, женаты. So suppose your wife heard that you're always thinking, how can I be more conscious of her? Ну, например, ваша жена узнает, что вы все время думаете, ну как же мне сознавать жену-то больше? How do you think she would feel? Как бы она себя почувствовала? Very good. Yes. Да, конечно. How can I be more attentive to what she wants? Как мне быть более внимательным к тому, что она хочет, к ее желаниям? Maybe yesterday I was not attentive enough. Может быть, вчера я не был слишком внимателен к ней. She would be very happy, right? Она сразу счастливой станет, правда же? So just think how happy the super soul in your heart is to know that you're thinking, how can I be more conscious of Krishna? А вот теперь представьте, как сверхдуша в вашем сердце радуется, когда вы так размышляете, ну как же мне больше осознавать Кришну? Congratulations. Поздравляю вас. You're thinking, I have been so fortunate to receive a chance to serve Krishna. How can I do that service with the consciousness that I am simply Krishna's servant? Вы думаете, я вот получил эту редчайшую возможность служить Кришне, но как же выполнять это служение в сознании, что я просто служу Кришне? The consciousness that I am Krishna's servant means I want to do the service in the best possible way. Сознание, что я просто слуга Кришны, это означает делать служение Кришне самым совершенным образом. So you try your best how to make the best offering to Krishna. И вы пытаетесь самым лучшим образом предложить это служение Кришне. If your service is to sweep the floor, you're thinking how to sweep this floor in the best way. Если ваше служение, допустим, прибрать, подметать пол, то вы думаете, как же вот так подмести самым лучшим образом? If you're the temple treasurer, then you're thinking, how can I manage the finances of the temple in the best way? Если вы являетесь, как там, кассир или бухгалтер, да, тот, кто занимается финансами, он думает, как же использовать эти ресурсы самым лучшим образом для служения Кришне. Krishna is simply looking at how hard you're trying to serve him. Кришна просто смотрит, насколько вы искренне и усердно стараетесь послужить ему. Trying hard doesn't simply mean physical strength. Усердно это не означает только, что вы там физически как-то It надрываетесь. means attentiveness to all the details Это означает внимательность ко всем деталям. and maintaining a humble attitude, И при этом оставаясь в таком очень смиренном настроении. trying to increase the quality of the service. Пытаться улучшить это качество этого служения.
there's an interesting story about the recently departed Prabhupada disciple, Madhuvishra Prabhu. Есть очень удивительная история с тем, как о Мадхудвише Прабху, который недавно оставил тело, это ученик Шрилы Прабхупады. This was in the early days of ISKCON. Это еще было в начальные дни в ИСККОН. When there were just less than 3 or 4 temples. Там было еще, может, 3 храма. So, Madhuvish, he was the temple treasurer of the Los Angeles temple. И Мадхудвиша, он был в Лос-Анджелесском храме, он был, как это называется, не кассир? Казначей, спасибо. And His Holiness Tamal Krishna Maharaj was in charge. А Тамал Кришна Махарадж, он был там как главный. So, Tamal Krishna Maharaj complained to Srila Prabhupada. И Тамал Кришна Махарадж, он жаловался Шриле Прабхупаде. My managemental standard is that the treasurer collects all the money from Sankirtan Monday through Friday. И он говорит, мой менеджерский стиль таков. Мы собираем все средства с понедельника по пятницу с Санкиртаны. And then at the end of the week on Saturday we spend the money. А потом в конце недели, в субботу, мы тратим их. But on Saturday we never see Madhudvish. Но мы в субботу никогда не видим Мадхудвишу. We only see him Monday to Friday. Мы его только видим с понедельника по пятницу. Prabhupada replied, that is first class treasurer. И он сказал, это самый лучший казначей. All right. Thank you very much. Hare Krishna. Грантарадж Шримад Бхагаватам Ки.